Проверенный лайфхак для розжига костра, огня, мангала. И с углями работает, и с дровами. Вот такая вот баночка чудесная. Старые пробки из-под вина, от шампанского. Вот, закладываются в банку и на треть объема банки заливаются спиртом. Вот баночка уже несколько лет стояла. Вот, и пробки напитываются спиртом, парами спирта. И потом являются отличным топливом для розжига. Ни одним средством у меня так хорошо не получалось зажигать огонь. Ну, сейчас продемонстрируем, как мы это все кладем, закладываем в костер, как оно действительно замечательно работает.